Насправді кожен з нас е, мав момент, і це був особливий момент, коли ми зустрілися з Богом. Е, шлях, який е, зупинився в певний момент, і коли було прийнято рішення е, зустрічі і особливого такого єднання і посвяти себе е, для Бога, і не для всіх, тому що хтось ще на цьому шляху, саме тому одна з цілей. Чому ми про це говоримо? Ми хочемо таким чином і познайомитися один з одним ближче, і також розказати, а як це може бути у вашому житті, якщо цієї зустрічі не відбулося, Олександр. Дуже дякую тобі за те, що ти погодився розповісти свою історію. І хотів запитати тебе на початку, як, яким твоє життя було до твоєї зустрічі з Богом? Чим ти жив? Чим воно було наповнене? Ну, моя жизнь до встречи с Богом, она на самом деле была очень интересная, я так считаю, и разнообразная. Я, я служил в силовых структурах, и я планировал свою жизнь полностью посвятить именно этой службе. Я служил сначала срочную службу, потом это была милиция, полиция, и после это уже была воинская служба в армии. И на протяжении многих лет я именно этому и посвящал свою жизнь, имел образование соответственное. Поэтому я вспоминаю, когда я только пришел в церковь, люди ко мне подходят и говорят, а ты где служил, ты где служил, когда был в Украине, где ты служил? А я говорю, ну там в армии служил, еще где-то служил. А потом Лера мне говорит, жена моя, говорит, они имеют в виду в церкви, где ты служил? А я говорю, Лера, а я думаю, откуда они знают, что я служил, неужели нам не написано? Да, це, так, це є, є такий церковний певний сленг у нас, і бач, але Бог і так таким чином працює. Скажи, що в той період ти шукав, коли ти не знав Бога, ти шукав успіху, визнання можливо, якогось сенсу, спокою? Чи були якісь внутрішні таке бажання щось знайти більше, ніж те, що було на поверхні? Уже немного позже я аналізував свою життя і дійсно, я. искал где утвердиться в жизни. Внутри меня что-то было такое, что постоянно меня стимулировало двигаться, что-то искать, что-то восполнять. И я утверждался через карьерный рост в армии, через какой-то авторитет в коллективе. Также, конечно, в покупке каких-то материальных вещей, там жилье, автомобиль. И именно это было целью моей жизни, то есть расти и приумножать. Был какой-то момент, что ты понял, что уже так далее не хочется жить, какой-то пошук изменений, чи, чи не было такого момента? В моей жизни такого не было. Я не искал Бога. Я, е... Все было хорошо. Да, я считал, что моя жизнь вот такая вот какая она есть, и лучше она быть не может, она вот хорошая, и я вот жил ею, ничего не искал. Да? Доброе а туди Кто що был поштовхом до утеи из встречи и раздумив про что-то духовное, про Бога? В гости в Харьков приехала моя мама. Я с ней уже не виделся несколько лет, потому что она проживала в Польше уже длительное время. И когда она приезжала, я тогда не бывал дома, был тогда на службе. И было как раз мое 30-летие, и мы ехали в машине. И она говорит, хочешь, я за тебя помолюсь. Я говорю, хочу. Когда мы доехали, мы вышли на улицу с машины. И она за меня просто на улице помолилась. И я даже не помню, о чем была молитва. Я просто стоял возле двора. Тогда это было в Харьковской области. Мы приехали в нашу, на нашу дачу. Я просто сгал, со стыда. Я думал, хоть бы никакой сосед не выглянул, что за меня мама молится тут возле забора. И именно вот эта вот молитва, она э, изменила все в моей жизни. Что было наиважным до, до того момента, когда ты встретился с Богом? <клес> і, взагалі, як ти потрапив в церкву. Ну, мама помолилася, і що Що відбулося щось відбулося надзвичайне, чи ну просто молитва і молитва? Як ти зустрівся з християнами в житті? Ну, мама, звичайно, побачила, як ти потрапив в церкву? Саме інтересне, що на наступний день моя мама уїхала. Вона улетіла в Польщу, буквально. от вона задержалась якраз на мій день народження. Менше неділі вона тоді пробувала в Харкові. Но как раз был мой день рождения, и пришли мои друзья, мы отмечали вот во всех традициях моей прошлой жизни. А на следующий день я проснулся, и во мне что-то поменялось. Я начал внутри ощущать новые желания, у меня появились новые цели. На третий день после маминой молитвы я сказал своей жене, «Лера, ты не обратила случайно внимания? Мне кажется, я уже три дня не ругаюсь матом». В моей машине выключилась музыка, я ее просто перестал слушать, ни радио, ни на mp3, никакую музыку. И я некоторое время размышлял, в моей жизни начали происходить изменения, и я все это свел потом к молитве маминой. После этого, примерно через две недели, я ощутил желание пойти в церковь. Я пошел в ту церковь, где была моя мама. Я когда туда зашел, я удивился, там было много молодежи, там было все так по современному, современные музыкальные инструменты, и люди такие радостные, и я среди них такой был чужой весь, но вот тоже я ощущал эту радость. Вот так вот это было в моей жизни. Ну а что ты вырешил в церкву пить? Ну с какого дива? Вот эти вот две недели после маминой молитвы э, один из таких моментов, который очень обратилось в мое внимание, это то, что ко мне начали прилипать деньги. То есть я, во-первых, у меня появилось желание заняться бизнесом. И ко мне начали, ну как сказать, по-простому, липнуть деньги. Мне начали возвращать какие-то старые долги. Я зарабатывал больше, чем обычно. И как-то оно все так было настолько неестественно, что в один момент, когда мне пришла очередная сумма на карту, я сказал Жене, Лера, я вижу, что это после маминой молитвы. Пойду в церковь, отдам десятину. У меня мама была христианка, я слышал такое слово «десятина». Поэтому это была цель моя похода в церковь. Но я так еще немножко углублюсь в этот вопрос, я не планировал заходить в церковь, у меня был план. Я приехал к церкви, и заранее я договорился с одной мамой подругой, я хотел эти деньги передать ей, чтобы она там положила. И так вышло, что я приехал, а она трубку не берет, Нас зима тогда была, я слышу, уже музыка играть. я понимаю, что-то начинается, а ее нету, сейчас начнется, это все уже. До конца служения придется ждать, а деньги ложат в середине. В общем, такие размышления, волнения, и я захожу уже внутрь, и мне говорят, проходи, проходи, группа приветствия. А я такой говорю, а где тут деньги можно положить? Они говорят, иди, там разберешься, иди. Я такой прохожу дальше, поднимаюсь, встречаю эту мамину подругу. Она говорит, ой, я в дубленке была, я телефон не слышала. Ну, коль ты пришел, может, ты поднимешься, уже зайдешь дальше на служение. Я такой думаю, наверное, именно из-за этого я здесь. Наверное, так должно быть. Ведь я чувствовал это Божье водительство уже на протяжении нескольких недель. И так я попал на служение. Какое твое впечатление от того, что там происходило было? Ты, тебе понравилось? Тебя испугало? Странно все было? Во-первых, я был удивлен. Я удивлен, что было много молодежи. Я думал, что церковь это место, куда собираются алкоголики, часто это бывшие алкоголики, бабушки в платочках, и тут я такой вот весь вот. Красивый, красивый, да. Вот, ну такое было мое представление на самом деле. там вот и мама моя то есть, ходит, а все остальные вот вот так вот. Но я ну, увидел через беду люди попадают в церковь. У меня не было. Если все беды. Хорошо, то, да, у меня не было беды. Ну я так думал, что у меня не было беды. На самом деле я находился в очень сильной беде, потому что я не знал Бога тогда. Вот. И да, меня удивило, что много молодежи, что современная музыка. Это все было очень интересно. И потом, когда началась проповедь, я сидел, и пастор тогда проповедовал на какую-то тему семьи. Он учил э, церковь, как нужно жить в семье, какие должны быть взаимоотношения. И я тогда подумал, но ведь хорошие вещи, говорит, если бы люди это слушали, то наверняка было бы меньше разводов, было бы меньше несчастных семей. Примерно такие вот были мои впечатления первые. У это была молитва покаяния, вот такого осознанного да. вызнания твоих грехов и посвята Богу, да? Як це, что ты говорил що ти говорив в цей час, коли це було? Я помню, что в конце служения был такой призыв, что есть у кого-то такие песни прославления пелись в конце и сказали, если у кого-то есть какая-то нужда, вы можете подойти и кто-то из служителей помолиться за вашу нужду. Я подошел тогда к сцене, э, думаю, так идти не идти, а мне мама на подругу говорит: "Ну, если у тебя есть какая-то нужда, то давай". Я как раз это, я же говорю, появилось желание такое в сердце, открыть бизнес. Я пошел туда к служителю и говорю: э, "Помолитесь, я хочу открыть бизнес. Ну, пусть будет какая-то там помощь от Бога, я не знаю, что". Чуть думаю, это же десятину сегодня принес, точно же должно пойти. Вот. Вот такие вот у меня были размышления. Я просто вот рассказываю, как это я все это дело переживал. И он помолился за это, и сразу он меня после этого спрашивает, а ты когда-то молился молитвой покаяния? Я говорю, я не молился молитвой покаяния. Он говорит, ты хочешь сейчас помолиться? И я даже не знаю, как это я сказал, я не могу сказать, что я это размышлял, но я ему ответил, наверное, именно заради этого я сегодня здесь. После этого я помолился молитвой покаяния, и пошел домой. Ну, конечно, служитель взял мой номер телефона, потом у нас завязалось уже с ним общение, взаимоотношения такие дружеские пошли. То есть класс, Ты приходишь до дома, э, и Лере кажешь: "Теперь я святый". <laughs> <laughs> Чи, як как это булось? Як як у вас розмова з дружиною? Як у неї про це разговор? С женой что ты сделал? Нас... Твои решение? я ей рассказал. Я вообще этот период жизни свой все ей рассказывал абсолютно, что я переживал, что я чувствовал, какие у меня были изменения, возможно, какие у меня были вопросы, недопонимания, что я думаю по этому поводу. И это была просто буря эмоций, и я ощущал себя новым, я ощущал себя радостным. После вот этой вот многих лет в воинских структурах и в силовых структурах у меня произошла такая профессиональная деформация, то есть я уже смотрел на мир так по-серому, с подолба, как говорится, все вокруг подозрительные, злые и так далее и тому подобное. Но после этого я почувствовал что-то другое. Мир красочный. На улице декабрь месяц, а мир красочный, мне кажется. То есть, вот, и Добрый. Добрый. Что для меня было интересно, он казался мне добрым. Ну, как Лера среагировала? Как дружина среагировала? Она среагировала на это очень положительно. Она говорит, о, отлично, муж, ну, сходил церковь, тебе понравилось, супер. Как бы так она положительно, нейтрально, я бы сказал. Но я ей дальше... Она присматривалась, что там у него будет. Я даже не знаю, что она присматривалась, но я и дальше рассказывал об этом. В течение недели, что я переживал. На следующую же неделю я пошел на домашнюю группу, меня пригласили, и это очень классно было для меня такое особенное событие. Я вернулся, я опять ей рассказывал, что там было, как все происходило, кто что говорил, за что мы молились. И потом был такой период в церкви, что проповеди и шли практически каждый день. Это было перед Новым годом и перед Рождеством, и такие были усиленные служения. И я все их посещал вечером, это было примерно 19 часов, и я на них ездил, ездил, ездил. И почти каждый день я был в церкви и приходил к ней и рассказывал это. Ты рассказывал, ну, іншу сторону свого життя, коли трошки побув серед христиан. чи були в тебе якісь розчарування, щось непорозуміння, якесь, які ти от відчув, що не все так гарно, свято і, і якась інша. Чи було таке розчарування, як ти їх проходив? Ну, в начале моей христианской жизни у меня таких разочарований не было. Все вокруг меня были святые, мне казалось, что все такие вот идеальные, и мне есть куда стремиться, расти. Но со временем, конечно же, я встречал людей, которые где-то не оправдывали моих ожиданий или у меня, возможно, была какая-то завышенная завышенные ожидания по отношению к ним и было такое, конечно, что я и расстраивался. Наверное, это и сейчас до сих пор присутствует в моей жизни, что где-то я расстраиваюсь, где-то я что-то от кого-то жду, а это происходит по-другому. Всякое бывает. Кто из христиан, близких служителей, друзей, не знаю, как -то по то особый на тебя за, за, в этот первый период. Возможно, и сейчас, в э, последний час. В первый период моей жизни это вот, я покаялся, и через короткий период времени покаялась моя жена. Буквально через несколько недель она пошла со мной в церковь и тоже приняла Иисуса Христа своим Господом и Спасителем. И моя мама начала с нами читать Библию. Она тогда созванивалась с нами по телефону и начала вечером понемножку хотя бы читать Библию. Я так помню, читаю ее, а у меня же язык не поворачивается на этот синодальный перевод. Поначалу было тяжело, ничего не понимал. И также лидер домашней группы Константин. Мне, чем он очень сильно запомнился? Я мало ходил на домашнюю группу, начался карантин. Через короткий период после моего покаяния. Но я запомнил его таким, когда кто-то подходил и рассказывал, он спрашивает, как твои дела, начинают общаться, и там есть у кого-то какая-то жизненная ситуация или нету, он всегда заканчивал разговор примерно так. Брат, давай помолимся. Он просто подходил, обнимал и начинал коротко молиться. И поначалу я думал, ну странный какой-то, а потом, когда прошло время, я понял, просто он не мог помочь в этой ситуации самостоятельно, но он был знаком с тем, кто может помочь. И поэтому он сразу говорил, давай помолимся. Твое христианское житие, сегодня, чем ты живешь, что в сердце? Ну, наверное, я живу Иисусом в первую очередь. Иисусом христианская жизнь моя мне, меня очень радует. Я в своей христианской жизни сталкиваюсь, ну, с различными реалиями. То есть я не хотел бы идеализировать как-то христианскую жизнь. У меня бывает всякое. Я, как другие люди, могу болеть, сталкиваться с какими-то неприятностями, с какими-то жизненными ситуациями тяжелыми. Всякое бывает. Но когда мне тяжело, я знаю, куда мне обратиться. Я прихожу к Богу. Также, конечно, я укрепляюсь в вере. Практически каждый день я стараюсь читать Слово Божье, изучать его, погружаться в него. И это мне помогает идти за Богом стойко, крепко и уверенно. 30 секунд, чтобы сказать человеку, который не знает Бога, не я с ним, что бы ты сказал для таких людей? Я сказал бы для такого человека то, что ему нужно обязательно это сделать. Библия говорит, что «вкусите, как благ Господь». Бога нужно попробовать, его нужно не просто понять только лишь умом, но его нужно пережить. И я иногда встречаю людей, которые действительно говорят, я не знаю, Бог есть или я еще не готов. Но на самом деле Бог, он уже давно готов. Он хочет принять каждого, он знает, что именно ты для него, и он для тебя. Поэтому единение с Богом ⁇ это то, что помогает чувствовать себя полноценным, самодостаточным, уверенным и любимым. Олександр, дякую тобі за твою історію, за чесність, за те, що ти поділився своїм серцем, своїм шляхом до Бога. І насправді це не просто історія, це надія, можливо, для когось, хто ще не зустрівся з Богом зустрітися з ним. А для тих, хто вже зустрівся підбадьорення, просто що Бог працює через різні обставини, через особисті розмови, зустрічі, молитви, що і ви практикуєте. І нехай Бог.